каждый день. Где ты там переживаешь? Да, ну да. Ну, конечно, он уже не видно. Ой, Не, не бреши. Я вчера не была, уже не, не бегала, что я ж так... Писала. Правильно я все сказал. О, что надо работать, не хернить. Я терпеть не могу ноющих. А еще больше терпеть не могу, когда кто-то что-то кому-то дает, вы лезете лучше к нам. Лучше пиздуйте, будьте такими, как я, и хай вам дарят и шлют. Вот и все. то получается, что ты альфонс богатый, когда баба тебе вещи высылает. Какие вещи? Человек сделал э, подарки какие-то, ну, Коля тоже, я тоже что-то высылал еще. Да, вот задело сам вела. А видно, видите, как вас задело, что вы строчите, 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 строчите. Да, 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 да. Будешь гирше переселенцев. Да <решу> никто на тебя не подивится. Да, да. На меня подивляться. На мене подивляться, а на вас так. от не дивляться. Багато, Ну є ж такі люди, знаєш, там дивляться, І падла задав... залізна, не дай Бог, щоб ти їм став. О, добрі які, блядь. Щось не понравилося? Воно людина мовчки пішла своєю дорогою і все. А ці ж, розумієш, вони ж задавляться жовче, як не напишуть. Вони просто захлібнуться нею. Тут терпі... От правильно, люди не здаються, працюють працюйте. Вони розказують, мені сказки, що як мені казати. Смотри, щоб ти не стал не ну Да хоть помру, мне то что. Я осталась без дома в 70, но как Надя не опустила достоинства. Ну, сиди со своим достоинством. Как Надя? Ага. А чем Надя опустила достоинства? Я чем Надя опустила? Что Надя сделала? Вам не нравится? Мне все нравится. У меня все нормально. И не надо писать херни всякой. Достоинства. С чего-то, как взорвалось, Ой, то до мене скільки пивни догарков, всі люди звони. Давайте, давайте жалоби в Ютуб, шліть, шліть, блядь, дебілки. Долго довго будете слать. Ви Надю не ви Надю тільки бачите. Да. Жалко, що ви ніколи не ридали і мене прощення не призвать. Да, коли заболів корона, просив прощення, все гадості, Ага. Жамуй, да, сейчас опять не можна себе... Так от я вам скажу. Шарахни и по тебе, Бумеран. Жалко, что вы, сучки, никогда не рыдали, не просили у меня прощения за те гадости, что писали вы. За желание сдохнуть, за то, что мама не болела. Я вам проституткам этого никогда не забуду. Понятно? За то, что придумал рак, я вам проституткам этого никогда не забуду. И вы, пидораски, ни разу не рыдали, не записали видео, не просили прощения. Поэтому да, только сильный человек может просить прощения. А вы швали, даже на это не способны. Потому что вы. Подметки мои не Вот и мамы на пятки. Это нормальная людина, она пишет, что да. закрылась крышка грубо. ну, так они миссия, свое не знают. И она не думает, что закрылся через день. Да, обосрал риф... Игоря. Чем я его обосрал? Ну, хлам и хлам у него, я ему и так могу сказать. Я ему и так говорю. Все, все барахло. Собрать и выкинуть. Убрать в квартире и до свидания. <свят> все, что надо сделать. Да, главное, что у тебя есть. понятие. А я ничего не взял. С чего я взял, Ира? С того, что они пишут, дай нам, дай нам, мы голодные, дай нам. С того, что такие вот зрители пишут, дай, дай переселенцам, дай, дай, дай. Вот с чего ты взял. Вот с этого взял, вы же понимаете, что? Да пошли вы нахуй со своими переселенцами, отебитесь от меня. Ой, блядь. Ой, мама дорогая. Да, когда работаю. Я 16 лет работаю. Да, тело мужика, душа старушки. Отсюда любовь к салфеточкам, кружевным, антикварным тумбочкам, сплетням, котикам, покровительству пухлышему коки и дружбе с пенсионерками. Но главное, гавка, не на всех стилях Проститутки, наркоманы, кабучи, да. А ты не думал, что Игорь будет неприятно про его квартиру? А что неприятно? Ну, правду надо уметь воспринимать. А вы не думали, что мне неприятно, что вы безвкусица, бездарщина, обсуждаете мою профессию, как я выхожу на сцену, как я пою, вы, которые понятия не имеете, как одну ноту издать, одну ноту издать вы не можете, и вы смеетесь судить о моей профессии или кого-то либо другого обсуждать. Вы не думали? А я могу сказать, потому что у меня есть чувство вкуса про Игоря квартиру. Хлам, правильно я говорю. Ничего там такого нема. Игорь прекрасный человек, но живущий в хламе. Ну что, я там собрал, все выкинул и все. Пару часов оставил. Прям. Эти иконы и все остальное на мусорку. И до свидания. И что тут такого? Чего это я его обосрал? Я сказал, как есть по факту. Вы не любите правды. Сами брехню, значит, пишите, обсираете меня. Унижаете мою профессию, мой вкус. Всю мою семью, всех членов род... семьи. Вы на это имеете правду право. Вы же вы скажете, ну ты же сам выставляешь, ну так и что. Ну Игорь же сам меня в квартиру пустил. Вот и все. Вот, чтобы вам было той же монетой. А ваши все упреки про детей, что детский смех сильно не ширяйте своими детьми. Хотя вас и терпеть дур не могу, но я вам не желаю зла. Потому что вы так догавкаетесь языком в один прекрасный момент, что и вас перестанет смех детский быть в квартире. Поэтому этим ширять нельзя. Ширят. А, кстати, мам, чуешь? Ма. Василина. Что? Мандричиха жива. А я казала ей. Да, да, а, казала. казала? Я казала ей. Да. Ты казался, волк. Я казала. А теперь надо попросить э, зрителей. Там комментарий кто вчера написал э, в этом, нет, нет, нет. на кулинарном канале. Мандричиха жива. Он даже не удосужился узнать, у кого я узнаю. Написали мне, что из села якобы. А, Это ж какая-то пизда из вас. Из вас же какая-то пизда набрехала про Марусю мандричику. Да. Это ж кто-то из вас... Конечно. Это ж не могли люди передать, ну, которые, ну, знали да. бы, что она, ну, ну кто бы ну, это сказал. Это из вас, я сучек, буду... опять-таки кто-то такое сделал. Я сказал и забыл. Еде я буду узнавать. Как я буду узнавать, если я... если я сужу по себе? Это вы, проститутки, брехливые а я сужу по себе, я верю ты же сказал на видео, это же какая-то нормальная людина написала, что жива, что Маруся жива. А я же написала, что она умерла, хиба можно так? А потом писали, что Ира Шкут или кто передавала, что вроде же, жива. Mm -hmm. а я забыла, что тебе сказала, а маме забыла. А я ей сразу сказала. Из из Пизлителей <клес> надо спросить, Галя Гончаренко жива, она 44-го года, и в этом году 80. Да, наверное, жива, не знаю. Моложе этой Муси. Там, а Там женщина, я соседка, пришла, она, же любила всю семью и заплакала, что с Маруся. Ну, так, а как я узнаю, у кого? У меня что, связь есть, телефоны чьи есть, туда не дозвонишься, где я узнаю? Была, если была, вы, и вы, и вы и если и же вы сами, говорит? зрители брехливые, вот это пишите, как письмо маме, думаете, да. что то я. Я вот, блядь, перед Богом клянусь, что, блядь, я сдох за две минуты, если это я написал. Вот перед Богом, блядь, говорю, сучки вы вонючие. Перед Богом клянусь, а чтоб я рак писала? придумал, блядь. Ну, что такого не было. Вот Богом клянусь. Не Богом, а перед Богом. А вы ж падлы свое пишете. Ага, а потом обижаетесь. Терпите, блядь. Может, блядь, на колени перед вами становиться, клясться, что правда, что неправда? Не пошли бы вы нахуй уважаемые. Сами, блядь, придумают, сами напыздять, а потом ищут, тебя еще и виноватым, суки, делают. Ты не узнал, где я узнаю? Нехер брехать за Марусю. Брехливые. Да, дол долго, жить, значит, будет. Дай Бог, чтобы жила. Это помнишь, мы как похоронили этого Сергея, сестры Верки, мужа? Как мы были в Москве, в Чехове, То сказали, що Васька вмер. Хто помер? Васька. Василь, муж муж верки, Манджиху. Помниш, як Васька казали, що помер. Ми були в Чехові, казали, що Васька помер Манжі, а він живий. А ти не помниш, Та не Та розбере. Ну, ну... Ми коли були в Чехові, сказали, що Васька помер, муж Верки, сестри Сергія. Хто? хто? Ой, блядь, хто хто. Сестра, Верка. Вот это ее муж сказал, что это было в Чехове, а сказали, что ее муж помер. А, а, -а, -а. это была брехня. Ой, конечно, брехня. Он, по-моему, еще живой. Он живой, да. Он не сказал, что помер. Ну, но... может, живой. Он тоже 44 -го года. А Верка 46-го. У них же было как? Вера, Тоже кто-то на ну, да. У Сергеева родителей была Вера, Надежда. Надо было любовь, А родився Іван, син. А тоді. Щоб син. Ага. Да, Вера, Надежда, Любов. 30-го А Вера ж, а Люба ж була сестра? Люби не було сестри? Люби? Була. Люба... Любка живе в Мелітополі напроти. Люба була уехала. Солопка. Ну, Солопка. За Солопом, замужем. Хто була? За Солопом. За Солопом замужем. Кто Ой, была? Блядь, кого... За Солопом. За Солопом Надя. А, Надя? Надя Не да, Люба? Да, она одноклассница моя. Она моя одноклассница. А Люба была? Да. Вера, Надежда и Люба. Меньше Нади Это их пять детей? Да, их трое, да. Их трое этих, ну, получилось, что подряд девчата, Вера, Надежда. А когда Любовь, Родився б хлопець ще тоді вже після його ця Люба. А найменший самвел. Ой, сам э, живий стоїть. Та Сергій твій найменший. Да. Помер, як живий? Найменший він був, да. ну, тепер немає його. Да. А так у сім'ї він найменший був. Хочеш почесатися? О, ну, вже Я його вчора Іди, зайчик, іди. Йди, йди, і йди, йди, прийшов, ставі стоїть, ага, стоїть ж, да. він уже знає, там Так. Да, да, Це коти намного лучше, животні намного лучше людей. Намного лучше людей. Я вчора, я ж обичла себе після п'яти, ота по от, той от, і збігаю ж до, до масіка. Вчора не ходила. Самі обсирають, самі брешуть, самі обрехують. Ім ответить, що вони дури кончені, вони обижають. Що ж ви обижаєте? Та пішла вчора ж вчора около одиннадцяти. А на кулінарний канал не сразу одразу блок. У мене там модератори одразу блокують. Там такого не буде. Я вчора всі поблокував. А то, пусик, що лізуть жаби. Вам там не место. Ви так готувати не вмієте. У вас немає що. У вас багато, да, пусик? Всі на креслах. Все то є. для багатих. Савель, купи нам кабач, нема ж кабачків тут ніде. Я вчора аж туди ходила. А де ж я вам куплю? А? а от там в отих магазинах сільпо. А для чого вам кабачки? А на суп. На суп, фубок. А, а тику, в ту не падіть. А батат. Кабачок нема. Та ну батат, а де він є, то батат? Я не бачила тут батату. Я вчора ходила, а ту, туди диво ходила, що туди, туди, туди пішла, тоді на ту сторону пішла. немає, а тебе немає. Так уже зима, які кабачки. Ну, я, ну так обічно, ну всі поможеш водити. в хорошому магазині, де вас здоров'я. Ось сільпочі, як вони називаються, лучше, яка тебе там. Усе Шкропиш, ніякої шкрупи не вкинуш. Ну, ложечку вкинуш. можеш вкинути. Ложечку можеш кидати, от ложечку чуть-чуть. Чтобы такой сахар не был, как 3-4, понимаешь? Хочу, Надо чуть-чуть. Я хочу сделать голубцов, не хочу сделать mm. с овсянкой. Они mm, хорошие. Та овсянка еще хуже. Лучше с чечевицей сделай. С чечевицей? Угу. Mm с -hmm. чечевицей, но ну, и белок есть, хорошо. Подивлюсь, если там я купила. Ты и от вари немножко, да, yeah, чек, да, как, одновлю, как Капусту я купила. Фарш я заказала индюшины, колючий что индюшины. Ну, переселенцев ваших никто не трогает, то не надо ныть изначально, чтобы вам не было таких ответов. Я просто так ничего не говорю, аж не с приветом, чтобы сесть и сказать, пиздуйте работать. Нехер клянчить, нехер обвинять люд других людей, которые считают сами нужным кому что дарить. Сами в своем разбираются. Еще не хватало? У меня в голове, блядь, бы не уложилось прийти к незнакомому человеку в эфир, на канал и распоряжаться его деньгами. Или кто-то кому-то выслал посылку, я бы писал тому человеку, Зачем ты ему послала, выслала бы мне или кому-то? У меня в голове не укладывается, да как так можно, чтобы я пошел и распоряжался чужими деньгами. Вы что, чокнутые вообще не понимаете, что вы делаете? Вы ж чокнутые. Вы перепутали все на свете. Мне кажется, что я со стеной разговариваю. Это жесть. Барьер непреодолим. Я не знаю. Все мои ценности, о которых я вам рассказывал, вся моя душевная красота вам не прижилась. Потому что, извините, с эвакулировки можно к дереву подсадить одну почку, другую оно вырастет. Окультурить можно дерево. Видно, люди не меняются. Вас окультурить нереально. Поэтому свои душевные силы, свою мудрость приобретенную с детства, я на вас тратить не хочу. Потому что бессмысленно. Никогда асфальт не станет землей. И не даст никакие плоды. Вы асфальт. Не все. Но тому, кто пишет гадость. Это к вам обращение. Я думаю, что те люди, которые меня понимают, они плюсик поставят. Люди, комментарии. Не писала, то... Поставьте плюсик в комментариях, кто, кто меня понимает. Касается. Кто не понимает, может хоть хер там поставить. Может у меня даже побыть. По ютубу. Я стерплю. Вам далеко до того, как я помогал и как я помогаю. Вам многим далеко. Поэтому свои рты вонючие держите при себе. А если считаете, ну ты же богатый, ты должен, то берите телефоны в руки, снимайте, вы будете богаты. И у вас будет тоже. Вот и все. Вот вам мой ответ на все ваши оскорбления. Мне хоть кол на голове чешу, я на своем стою. Я, если не правый, всегда скажу не прав. Если не правый вы, то что я буду себя считать неправым? За вашу брехню, за ваше обрехивание и получайте ответ соответствующий. Не, надо, спасибо. Я вас объедать не буду. Я сказал раз. Второй раз не повторяю. Хурма. Аня высылала такую вкусную хурму она твердая, сочная. Вот вы можете себе представить, что она твердая, в тот же момент она сочная, и в тот же момент она не вяжет вот рот. Не знаю, как она называется, шарон, там говорят, персимона. Чуешь, а Василий скумбрию не капчену, а Ей можно сыру. Малосольно, малосольно, не у Янки хорошая, здоровая рыба. Ну, я Мама, вам, кстати, вы берете скумбрию, запекайте скумбрию. Очень вкусно. у вас же есть рыба. яка? Ну, у нас же и минтай была. То и не то, була. скумбрия, она другая, другая на вкус. Вот бери скумбрию, покупай там 3-4 mm -hmm. штуки, себе готови. Режь лук на кусочки, а я, вот я как я делал. Прибыл. Это Тамара с Сливочного масла кусочек перемешала. Посолила лук этот. Сверху рыбу порезала, вот так хребты прорезала, ну брюхо, чтобы целое осталось, вот хребта, по хребту прорезала, голову, по-моему, отрезаешь, выкидываешь, хребты прорезала, туда дольки лимона, тоже внутри посолила, сверху сбрызнула масло, можешь не брызать. и в духовку. Вот так четыре рыбы сверху лука положила, Он любую возьми вот эту противень, вот этот остроемкость вот в ней. Вот прекрасно скумбрия, очень вкусно. Я сегодня делала, вчера... Соленое для почек сильно нельзя. Ментай вот и вчера и хеппор сделала, перемолола, трошечки туда салатовала, и пожарила котлетки рыбьи. Ты можешь даже не жарить, можешь запекать. Вот те же котлеты, что ты делаешь. Я так сделала. Просто говорю, кришкою. что ты можешь взять противень, пергамент, туда те котлеты и в духовку. Я без ничего, без, лучше. без хлеба, без муки, без ничего. Так, только яичко выла, помешала и даже не кидала. И так закрытую крышку ее... Это возмущаются. Вы сколько гадостей писали, вы ни разу не извинились. А, а мне еще... Ты извинялся? Да, только сильный человек может извиниться, в принципе, да. Но извинялся за что? За то, что я давал ответ на ваши гадости. Понятно? Я первый никого никогда не оскорбляю. Найдите хоть одного человека, который первого вообще трогал когда-то в жизни. Такого нету. А если вы лезете с не А вот там на балконе, пожалуйста. Не вкус. Тоже человек благодарил, сколько я высылала блогерам. Я Есть я даже добирать. не забирают с почты. Не то, что ссылку оставят или скажут, что покупайте. Это добирать. что ли? Ну чего? Ну чего, ты, может, будешь есть? Над, не надо ешь. По одной штучке ешь там раз в день, раз в два дня, хай будет. Раз в день, раз в два дня ешь. Чего? Ну, возьми, ежу, то не скири, хочу, да? ешь. Что не <кười> <кười> Ира, херова, все херови, тихирови. Одни армянские родственники нас обсуждают хорошие. Вот то, блядь, хорошие бо они вам в угоду, да? В угоду вам обсирают. Кто обсирает, то и хороший. Правду, о, правду сказали. Кто пишет хорошее, жопу лежите. Кто пишет гадость, о, правду сказали. У каждого правда своя. Я же вам говорю, красавицы, умницы, хозяйки. Приедьте хоть одна, снимитесь, покажите, какая вы хорошая, какая вы добрая. Какая вы красивая хозяйка, какие у вас детки хорошие. Домычек, да. Покажите, какая у вас хорошая, шикарная семья. Вас так обосрут? Что вы скажете, со мной ты был прав. Хорошо. Вот один для эксперимента. Хоть одна найдитесь. Покажите себя со всех сторон, красавицу, умницу. Найдутся те, которые вас так обосрут. Что вам мало не покажется. Так, счастливо оставаться. Mm -hmm. Спасибо. Спасибо, спасибо. Надо ухо, надо вставляй хоть я одно. Я вчера вставляла, вставляй. вставляй ты а ты где сняла? Вставляю. Вставляй, я туди где хорошо, вот так видит туда снялась, а та еле вытащила. О, Было осталось. Село Не кажу, я не хочу, Надушила меня так. Еле вытащила. Да. Давай, -то. давай. На улице давай. такой ураган был А ты слышала, как бахкала, да? Да, я чула. Ужасно. Ты что, ты пил, так, шу, ты Ужасно, ты мне так дома затрясся. Да, Давай раз. пока. Дом первый раз затрясся, второй раз уже в 7 чем-то утра. Как начало, раз, два, три, по-моему. Я так уже поднялся, аж, знаете, как через сон, так в холодном поту. Томас испугался, побежал туда в комнату под стол. дела. Да, я поражаю, поражаюсь людям, поражаюсь. Сами тебя спровоцируют, сами тебя выведут. Распоряжаются они чужим имуществом. Ты давись как твое любят обосрать, когда ты, а ага, ты обсираешь. А что ж ты обсираешь? Вот и мы имеем право. так ты обсираешь, а вы имеете право. всех же одно право я не Игоря обсираю, а то, что в квартире. Для меня то хлам. Мне что? Что я буду говорить, что -то антиквариат или что-то ценное? Ценности не имеет. Ну, Игорю нравится, хай живет. Но мне нравится моя квартира, мне нравятся мои вещи. Я для себя делаю. Что вы вы видите, там нужно. Я вас не спрашиваю. Нормальные люди, он все пишут, как красиво, сам, как красиво. В восторге люди В восторге Так еще надо уметь сделать даже дизайнер той восторге Я же не дизайнер а смог Ой. Все счастливо оставаться